Харківському національному технічному університеті сільського господарства імені Петра Василенка відбулася восьма міжнародна наукова конференція, в якій взяли участь 160 науковців з 35 п'яти вищих чотирьох країн: Польщі, Росії, Йорданії та України. Головними темами наукового форму стали впровадження здоров'я зберігаючих технологій, рекреації та реабілітації у вищих навчальних закладах. Провідні науковці обговорили питання створення центрів студентського спорту, покращення рівня функціональної підготовленості студентів, а також висловили занепокоєння скороченням кафедр фізичного виховання у вишах України. Сегодня очень остро стоит проблема сохранения кафедры физического выхования и те модели, которые сегодня рассматриваются и предложения, как организовать работу самих кафедр физического выхования, как привлечь больше внимания наших студентов для занятий физической культуры и спорта, ну и активным занятиями, досугом во время занятий и после занятий. Вот в этом и мы наработаем несколько вопросов, которые даст возможность организовать это работа. Диапазон докладов гораздо более широкий. Здесь будут представлены доклады о технологиях формирования здорового образа жизни, двигательного и духовного развития людей разных возрастных групп. Кроме того, будут представлены доклады о подготовке школьников, студентов в различных видах спорта, таких как легкая атлетика, скалолазание, игровые виды спорта и многие-многие другие. Кроме того, будут доклады по физическому воспитанию и спорту среди таких малоохваченных групп населения, как дети дошкольного возраста и младшего школьного возраста и даже самого раннего возраста діти. вже в шоста конференція проходила у Харківському університеті сільського господарства, керівництво якого ставить собі за мету підтримувати та розвивати спорт серед студентів і залучати їх до здорового способу життя. Сегодня есть возможность обменяться новыми, самыми инновационными технологиями в плане развития массового физического, физи массовой физической культуры. И это особенно ценно для нашего студенчества, для нашего коллектива. Мы себя везде презентуем как успешный университет. Успешные студенты учатся, поэтому без спортивной, без вот этой реабилитационной, если при необходимости стороны этого вопроса, тоже никак не обойтись. И сегодняшняя конференция снова и снова и будет и в будущем, и сегодня, и в будущем будет подтверждать то, что такие технологии, они очень важны, они только вместе с образовательными технологиями воспитают человека, можно сказать, как мы любили раньше говорить, человека будущего, человека, который может быть... І успішним, і продуктивним, і жизньспособним, і він буде определяти будущее нашої страны. за матеріалами конференції: 77 статей були опубліковані в науковому збірнику конференції та в міжнародних наукових журналах.